Ну, это был, слава богу, понедельник, по крайней мере, что людей не было. Это был выходной день. А так бы если б, было бы в, уни... ну, в рабочее время, то тут бы была братская могила потому что тут ну, сильно много людей ходит. Ну, рынок, есть рынок, тут всегда люди скупляются, как бы. Особенно перед Новым годом, когда того, ну, продукты на Новый год скупляются на, на стол. Поэтому. Нет, я думаю, и против будут. И люди, которые тут живут, как бы, многие люди, которые тут живут, Славянск, Краматорск, ну, против, как бы, ну, не хотят, никто не хочет, сюда не хочет выезжать, ни, нашел на что менять, никого. Как бы. А я думаю, и военные многие будут против. Ну, смысл, потому что, ну, сколько парней защищало, как бы, Донбасс, и смысл просто их положить, чтобы отдать кусок земли, ну, чтобы отдать Донбасс, по братым им свои, сколько тут поховало. Ради чего? Ради того, чтобы просто отдать? Ну, я думаю, это будет полный бред. думаю, это 26-й год будет складным для нас? Будет складным, я думаю, будет складным. Если ничего не решится, то будет складным. Ну, для Донбасса, по крайней мере, точно. Для наших таких городов, которые остались уже. Что там осталось? Северская, уже забрали, Северск, Краматорск остался, Славянск, Дружковка там уже, и Пивишками равняет. И все. Констаха, ну, Констаха уже тоже уже все. Можно сказать, там уже почти никого не осталось. Я хочу жить в своем городе На своей земле Понимаете И от нас ну, ничего не зависит Абсолютно Потому что люди Как, как показывают последние события Люди это никто Как вот муравейчики Так и люди Ми хочемо, вже, щоб у нас було життя краще, щоб воно ну, все це кончилося. Скільки ж нас вже можна бути? Слава Богу, це Європа. це Європа. Я так уже считаю, что война должна закончиться. Вот. Люди хотят мира. Вся вот. война уже всем так надоела, что, не дай бог, у людей уже нет ну, терпения ждать. Люди выезжают, конечно, бросают свои домики, которые зарабатывали, конечно, трудом. Вот. Зарабатывали, а теперь мы остаемся без ничего.